Ух ты, и снова я. Александр Криволап, почини, ребята. Опунция или зимостойкий кактус. У нас на клумбе цветет. Опунция или зимостойкий кактус. Он у нас здесь находится постоянно. И зимой, и летом. Зимой ложится на землю, снежком притрусит. Мы ему ничего не делаем. Летом поднимается. Опунция или зимостойкий кактус. Разводится черенованием, черенкованием. Ну, оторвать одну и посадить. Ну, колючий страшный. Страшно колючий. Я боюсь к нему даже прикасаться, потому что как только прикоснешься, ей сразу иголки загоняет. Опунция или зимостойкий кактус. Ну все, ребятка, всем пока-пока, до скорого. С вами был Александр Криволап, печенеги. Там невеста поднимается. Маленькая.